Привет, ребята! Сегодня мы будем открывать вот такой ланчбокс. Это зовут Шанель, а вот эту зовут... Вот эту зовут Гуччи, а вот эту зовут Шанель. Теперь начнем открывать. Ой, не так открывается. Ищем, как открывается. Здесь скотч. Вот здесь скотч. Сейчас откроем. Сейчас откроем. У нас почти получилось. И все. Теперь скотч сюда положим. И теперь мы сможем открыть эту коробочку. Ну как она открывается? Интересно. Так. Видимо, здесь или здесь она открывается. Так. И поищем-ка, ребятки, что мы будем, как мы будем. А сейчас, ребятки, мы проверим, как она открывается. Мы подойдем. Вы подойдите. Итак, ребята, я язычок воткнула сюда, как и вот так открывается. Теперь можно открыть. Так. Вот у нас открывается. И у нас уже мы почти открыли. Здесь оранжевый пакетик. Вот такой вот. Здесь написано что-то по-английскому. И здесь вот такие мармеладки. Здесь написано 100 что-то. И здесь пустая коробка. Смотрите, какие нам могут попасться. Нам могут попасться Стаська, Волчкова, но мы не будем. И сейчас мы откроем пакетик. Так, открываем. И нам там попалось... сейчас посмотрим, Гуччи. Вот такая Гуччи. И сейчас мы почитаем про нее. Не Гуччи, а Гуччи. Чуть-чуть запутались. Сейчас мы про нее почитаем. Хочет знать, чем заняты пушистые любимцы, пока хозяева нет дома, они ведут свою тайную жизнь. Давай скорее у нее узнаем. Пушистики. Еще вот такая коллекция есть. Но я на коробочке не показываю, потому что там маленькие. Вот. Все увидели? Вот такая коллекция. И сейчас я почитаю. Ее зовут Модница. Ой, не Модница, а Гуччи. Модница обожает примерять вещи из гардероба своей хозяйки, как только уходит. Мармеладики. Гуччи смело залезает в шкаф и находит самую красивую
и почему-то самую дорогую вещь. Стася Волчкова, Гуччи, Марио, Элвис, Гоша, Фаня, Шанель, Долорес. И здесь написано: нарисуй наряды для Гуччи, выложи фотографии рисунков в группе. То есть здесь написано по-английском, и здесь написано по-английском. Нарисуй наряды для Гуччи, выложи фотографии рисунков в группе. Дальше нельзя. И у нее туфельки, посмотрите, какие. Не достают. Теперь время мармелада. Теперь нужно открыть мармелад. Ну, конечно же, как же без мармелада? Сейчас мы откроем. Как-то тяжело открывается этот мармелад. Ой, один ускакал. Здесь обычно мармелад. И вот это клубничка. Сейчас я покажу. Достанем здесь мармелад. Здесь апельсиновый, наверное, вкус. Вот я знаю, вот это апельсиновый вкус, вот это апельсиновый, вот это яблочный, вот это апельсиновый, вот это яблочный, а вот это мандариновый, а вот это клубничный. Вот. И сейчас попробуем. Оно на вкус просто классно. И теперь попробуем вот эту. Ой, дальше не будем пробовать. Оставим в сторонку. И посмотрите, какая красивая Гуччи. Всем, ребята, пока-пока.